Уважаемые друзья, народ вышел на митинг, потому что чаша терпения просто переполнилась своеволие министра инфраструктуры Бурбака просто превысило все пределы. Министр Бурбак 27 числа назначил исполняющим обязанности генерального директора государственного предприятия по обслуживанию воздушного движения Украины Здоровца. Человека, которого мы знаем с 2009 года, который уже в 2009 году приходил исполняющим обязанности генерального директора и полностью испортил свою репутацию еще в 2009 году. Мы встречались с Барбаком 29 числа. Объясняли ему, что эта кандидатура неприемлема ни коллективу, неприемлема еще и потому, что он не отвечает квалификационным требованиям, предъявленным директору этого предприятия, и, и, э, записан, и эти требования записаны в уставе предприятия. Несмотря на это, 4 числа произошел вооруженный захват предприятия, головного э, офиса предприятия, с участием вооруженных боевыми патронами якобы милицейских э, боевиков. Милицейских, потому что они были с нашивками подразделения Киев 1. Возмущ... И самое интересное, что руководил этим захватом замминистра инфраструктуры Петр Пинкас. Возмущенный коллектив у выгнал захватчиков, несмотря на то, что они были вооружены. Вооружены этих людей рассыпали и выгнали с позором с предприятия. Нами были направлены соответствующие заявления в кабинет министров, прокуратуру, министру внутренних дел. Однако никакой реакции по данному вопросу нет. Уголовное дело. Открыто по факту хулиганства второй части. На самом деле это был вооруженный бандитский захват предприятия с причинением ущерба в 1 миллион 200 тысяч гривен. На сегодняшний день никаких, э, никаких мер и никаких расследований ни в Министерстве транспорта, ни в кабинете министров не ведется. А не ведется потому, что 18 числа. Бурбак своим письмом в адрес Кабинета министров представил заведомо лживую информацию о том, что э, в Укарарухе не было вооруженного захвата, что информация о вооруженном захвате Укараруха является неправдивой. Я вам говорю, что министр инфраструктуры Бурбак лжет не только коллективу Укараруха, он пытается давать заведомо неверную информацию представлять заведомо неверную информацию в кабинет министров. Поэтому возмущенный народ вышел сегодня, возмущенный народ, коллектив нашего предприятия УКарару вышел сегодня к кабинету министров с требованием отставки министра Бурбака. Стоим за честь и достоинство нашего трудового коллектива многотысячного, шеститысячного коллектива который создавал вот это предприятие, которое на уровне, европейском уровне. От России отстает 10-15 лет наше предприятие. По социальным благам и так далее. Поэтому мы за своего генерального директора стоим стеной и будем стоять до конца. И предприятие, чтобы не трогали такие вот министры, как вот этот Бурбан. Максим Юрьевич. Я приехала защищать свое предприятие руководителя этого предприятия, который с нами его 20 с лишним лет подымал, который пришел на голое место, где ничего не было, и вместе с коллективом подымал это предприятие. Все. Я хочу работать на этом предприятии, чтобы нас не трогали. Я бы хотел высказать свои, будем говорить, прямо эмоции. Значит, никто из нас, э, или все мы, прекрасно понимаем то состояние, которое, то положение, в котором находится сейчас страна. Вы прекрасно понимаете, какую большую роль играет наша служба в обеспечении вообще работоспособности всего воздушного транспорта. И вот в этой ситуации, когда мы, в связи с действиями в Крыму и на Востоке, утратили часть своих радиотехнических средств, когда нам бы реально нужна была помощь государства, я не говорю в деньгах, мы сами все всегда добывали своими руками и все делали. Ну хотя бы в упрощении формальности с тем, чтобы можно было быстро восстановить то, что было утрачено. И в этот момент за место помощи государства мы получаем вот эти вот наезды, когда... Надо собраться с силами и поставить самых ведущих и лучших специалистов, которые в состоянии будут помочь компенсировать то, что было утром. В этот момент нам предлагают вот эту вот административную чехарду со сменой администрации. И еще раз повторяю, в тот период, когда надо собраться со всеми силами. 3-4. Підприємства обслуговування повітряного руху України украрух обурений деструктивною політикою міністра інфраструктури Бурбака. 27 травня наказом Бурбака буде відсторонений від виконання посадових обов'язків Генеральний директор уклару і призначений виконуючим обов'язки здоровець. 28 травня у Міністерстві інфраструктури. І булася зустріч керівників проспілок і перших заступників генерального директора УР руху з міністром інфраструктури Бурбаком та його заступником Пінкасом, на якій була переконано показана безпідставність сторонення від займаної посади генерального директора і призначення виконуючим обов'язки здоровця. Крім того, міністрою Бурбаку від імені колективу. Було заявлено про несприятність кандидатури здоровця, який зіпсував свою репутацію корупційними діями у 2009 році, коли вже виконував обов'язки генерального директора окроруху. 4 червня 2014 року озброєні особи з нашивками міліцейського батальйона спеціального призначення Київ-1 у цинічне порушення законодавства. Без пред'явлення спозлов службових посвідчень, судової постанови чи постанови слідчих органів, без повідомлення працівників укр про надлежність до якого-небудь підрозділу та мету прибуття скоїли збройне захоплення головного офісу УкРРуху, в результаті котрого майну підприємства був винесений істотний матеріальний збиток. Захопленням керував заступник міністра інфраструктури Пінкас. Саме він в результаті захоплення Офісу злому дверей привів до директорського кабінету здоровця, призначеного протиправним наказом міністра інфраструктури Борбака, виконуючим обов'язки генерального директора. Колектив підприємства на зборах 5 червня разом з Радою трудового колективу. Поклав, послав на Бурбака відповідальні за збройне захоплення головного офісу УРРУ, що привело подіянню шкоди здоров'ю 10 співробітників УКР-Руху та завдання збитку майну підприємства на суму 1 мільйон 200 тисяч гривень без ПДВ. 17 червня 2014 року рішенням Дарницького районного суду в місті Києві. Дії Міністерства інфраструктури щодо призначення здоровця, виконуючим обов'язки генерального директора Укрруху, визнані незаконними. 18 червня у своєму листі на адресу Кабінету міністрів України номер 653, 6536, Пропускаємо? Так, пропускаємо. Міністр інфраструктури направив свідомо брехливу заяву про те що твердження про збройне захоплення у руху 4 червня не відповідає дійсності. Тож дня, зважаючи, зневажаючи думкою колективу, прикриваючись демагогічними гаслами про боротьбу з корупцією, міністр інфраструктури України Бурбак призначає нового виконуючого обов'язки генерального директора Окроруху. Обурений цинізмом міністра інфраструктури України Бурбака, колектив Ок Араруху заявив новому виконуючому Обов'язки генерального директора про те, що не допустить його на території підприємства до тих пір, поки він не приїде до колективу разом з Бурбаком Бурбаку, міністром інфраструктури України. Однак до цього моменту. Бурбак не знайшов часу нанести візит до Державного підприємства обслуговування повітряного руху України. На підставі викладеного вимагаємо відсторонення міністра інфраструктури України Бурбака та його заступника Пінкаса від займаних посад. З фактом безпрецедентного збройного захоплення головного офісу край руху вимагаємо провести розслідування. за результатами которого притягнуты в винных до ответственности. Я обращаюсь к митингу. Кто за то, чтобы Эту, это заявление было направлено от имени нашего митинга в адрес кабинета министров с приложением видео и фотоматериалов вооруженного захвата предприятия? Прошу голосовать. Спасибо. К сожалению, удручает то, что людей слушать не хотят. И мы вынуждены сюда приехать до кабинета министров с надеждой, что нас таки услышат. Услышат нашу тревогу, нашу боль. Но не то время сейчас, чтобы игнорировать людей, которые безупречно выполняют свою задачу. Обеспечивают безопасность полета в воздушном пространстве Украины прекрасно, о чем идет речь. У вас есть возможность обсудить это действительно в рамках сотрудничества представителей министерства и инициативной группы. С материалами, если у вас есть материалы, и перенести это в более удобное место. Улица это не очень удобное место для проведения конкретных э, переговоров. Уважаемые друзья, от, э, от министра, э, от заместителя министра э, Малина поступило, э, поступило предложение. И, кстати говоря, это э, предложение поступило от э, представителя департамента по связям с общественностью. Провести переговоры э, в кабинете с тем, чтобы мы друг другу позадавали вопросы. Как, как относится митинг к вопросу, чтобы были проведены, ну скажем, переговоры в более узком кругу? Значит, э, э, только что мы вели переговоры с первым замом ин, министра инфраструктуры Александром Малиным. На самом деле э, этот человек показал себя очень взвешенным, грамотным человеком. Я очень надеюсь, что он нас услышал. Он выразил желание вести дальнейшие переговоры с целью э, поиска решений создавшегося конфликта. Но ему было заявлено, что по министру, по требованию отставки министра, компромисса быть не может. Министр должен уйти.